Девочка, вы айдол? Всем привет! Мы с Юлей планировали отдых давно. После защиты магистратуры мы должны были полететь на море куда-нибудь. У обеих была такая карта, которая не работает за границей вот во Вьетнаме, поэтому очень быстро и резко купили билеты. Куда? В Казахстан. Опять? Мы зашли на Aviasales, и там были супер дешевые билеты. Туда всего 20, и обратно тоже где-то 20 с копейками. Вам рассказываю с Якутска до Алматы с пересадкой в Красноярске. У нас был вылет вечером в Красноярске, поэтому мы забронировали там отель. И, дальше вы сами увидите. Скажешь, я безнадежна. Нюша, который пройдешь. Да, нормально, прям ладно. Ай, там же и закажем всякие. Да нахуй, я не хочу спускаться на третий. Я тоже не хочу. На третий городок вообще. С подземелья как будто Давай переоденемся. поднимались. А? Ты же шорты. Да. Прикольные, да? Ну, поэтому они такие легкие. В общем, отель называется «Стиль». Так, Юлю не берем пока. Показываю, что тут есть. Тапочки. Так, там 150 рублей стоят. Вообще, что это такое? Что это такое? Так вот. Всё? А нет. Такой шкафчик есть. Одеяло. Это твоя подушка? Да. Стол для работы. Ну и большая кроватка. Хорошая, мягкая кроватка. Вид из окна, конечно, не очень. Там сразу дом. Тут будем завтра завтракать. Закажем еду. Вот же твой телефон. Я твой взяла. Скажи, Яндекс всегда есть? Ну да, сейчас набрать что-то по поводу, да? Ну, хорошо. Спасибо. Чай. У нас в номере очень холодно. На улице люди входят в куртках. Вот такая вот крутая сумочка висит. Мы проснулись, поели. И сейчас пойдем за кофе. Так вот оделись. Так мало вещей, оказывается, взяли. Потому что мы думали, лето. В Якутске только жарко. Вот такая камера хранения. Где тут переходит дорогу? Как ты бежишь? A few moments later. Вот после этого можно кроссовера перебежать половину. Это большое. Да, достань карту. Это все? Я нет еще. А второй подход еще сделаю. Я сделаю Потом паучка будем делать. паучка. Раз. Ага. Так легко. А здесь так сложно принимать время. Даже час нет. А вот же.
Я замуж взяла. Я тоже из вас была лягушку. Значит, как базовая. В общем, сегодня мы будем тусить дома, потому что очень холодно. Очень холодно. Мы будем сидеть дома. Я даже ложечку взяла для языка. Ложечку? От ирригатора. Потому что... Чтобы язык кисить. Ну да, я так привыкла, оказывается, к нему. А с ирригатором? Это вообще разъеб, девочка. Я не я, если не сниму цветы. Какая красивая роза. Красивая, да? Ну, посюда выйдем? Я их не понюхала. Мы пришли завтракать. Такой завтрак у нас. Разве я? Ой. Хотите кушать? Да. Мы очень голодные. Спасибо большое. Приятного аппетита. Это классно. Страшно только дорогу переходить, потому что ну, вроде пропускают. Я не знаю. Мы живем там, а я иду в Мегу, в торговый центр, чтобы закупиться вещами. Потому что, как вы знаете, в Якутске у нас нет магазинов нормальных. Чтобы меня никто не ждал, все, чтобы больше не ходить в торговый центр, а то это утомляет. Все красивые такие, нарядные. Я с гигантским рюкзаком гуляю еще. Ну все, я закупилась вещами, то есть как закупилась, мне нужно было придумать парный лук, но что-то цветов подходящих не было. Я приехала в музей, но здесь идет какая-то выставка. Я думаю, чуть-чуть обойти и зайти в музей. Что тут есть?
Чуть прогуляемся пешком. Но я не знаю, докуда я смогу дойти, потому что у меня уже болит ножка. Тут пока ничего интересного нет. Чуть-чуть пройдусь и вызову такси. Все, я вызвала такси. Недолго музыка играла, недолго Женя шла пешком. Ладно, ничего страшного. Зато мне повесели. Зато за мной приедет девушка. Нышанкуль. Поедем вместе. Потому что я хотела пойти пешком, но чересчур слишком далеко. И тут какая-то очень большая дорога начинается. Я не знаю, как долго мне идти. Поэтому лучше я поеду на такси. Будет тяжело, когда у меня болит ножка, а завтра мне вставать в 4 утра, чтобы поехать на гору. Так что лучше подожду такси. Доброе утро. На кого так смотрите печально? На голубей. Голодная. Придёт спать, охота. Время 4:47. Мы проснулись. Я проснулась в 3:20. Как я это сделала, не спрашивайте. Я помыла волосы. Ну, выглядят они, конечно, яхти. Это, походу, цирк. Но я не уверена. Спать будешь? Да. Похромкаю? Такая вот первая остановочка у нас была. Я взяла кофе. Но не такой вкусный, мне кажется, как... какая большая саранча. Ну, хоть какой-то кофе. Наша первая остановка. Ты съела уже сосиску в тесте? Нет, она у меня есть. Носка вкусно выглядит на самом деле. Очень солнечно. Надо было очки взять. I work here for 5-10 minutes and go up. Don't come too far. Гуляемся здесь 15 минут и идем. Как вам? Так погуляем.
Смотрите, покуда мы должны подняться. В этой лесенке. Как хорошо, что я взяла с собой штатив. А я посмотрю. Еще не так высоко. Я даже боюсь камеру. Так, девочка. Скользко. Красиво? Да. Прыгай. Как классно. Не успела камера еще поработать. Я ее чуть не сломала. Ветерочек. Есть маленький там. Ну как маленький, большой. Ну красиво, красиво. Тут из лука стреляют еще, оказывается. Тут еще домики есть. Я сюда надолго бы не приехала. Такой большой. Степная собака. Видно, не видно. Я сейчас попытаюсь сама сфотографироваться, потому что я одна. Юлю просить Аяка. Она тоже устает. Тем более жарко очень. Бля, насекомых тут очень много, конечно. Да? Да. Как вам вид? Я еще охота музыку включить. Даже. У нас мало времени здесь. 15 минут всего. Так. Это какой камень? Черный камень. Черный. Вот так вот красиво выглядит. Все. Вот песок. Ну, красиво, да. Очень красиво. Красиво, красиво. На лошадях будешь кататься? Хочу пробовать. Последний раз я каталась на лошадях, когда мне было, наверное, 8. В Анапе это было, либо в Сочи. И было нормально, страшно было, но угарно. Да. Потому что мне лошадь не слушалась. И она ушла потом, да, вот. И вот пытаюсь, она... Пыталась. Да. Такой старый автобус. Давно такие не видела. Все, пойдем. Да. Ай. Шатается. Я не хочу. За что ты в окошко сидишь? Ты Жиырма сегіз түс па? Иә, 28. Какая кыз интерлочь. Right, so we'll go to the parking lot. Please wait. Как вам такое? Короче, баклист, они даже не отходят, на никуда едет. Ой. Ау, копчиком ударилась. Ты одна осталась. Хотели рцот. Ай, кончайте.
пресс напрягаешь. Да. Такой смешной у меня вообще. Хочет укусить еще соседнюю лошадку. Приехали. Если честно, я всю жопу отсидела. Такая вот у нас тропиночка. Вау! Вы что, все? Вы уже посмотрели? Да. А Да? вы отсюда пришли? Да, мы только вон приехали на лошадях. А еще как лошади, кстати. Че курушки? Не У меня, страшно? да, у меня вообще ребенок походу. А. Рядом стоящих кусал. Потом еще ехали. Че, красиво там? Да, красиво. А это, получается, живут, да? Угу. Нифига, девочка. Мы прям, мы тут так долго шли. Да? Вы долго шли, да? Нет, ну вот. Только вниз спустились. Да, получается, ближе на лошадях, девочка. Ближе на лошадях, был 1,5 километра. Ух, это было жестко. Мы прямо спускались вот по крутому Я так и еще знала. спуску. Классно. Да, вот девочки-кореянки вообще пищали. О, что врать, я тоже пищала. Страшно. Да. Ну не сильно страшно. Я пыталась задобрить свою лошадку. Я гладила его. Ага. Ой. Классно. Тоже надо было на лошадях прийти. Там такой красивый вид. Блин, ну там холст высокий. Там мужика, корейца, блин, Ага. одного посадили на лошадку. Ага. А вас было двое, да? А? Нет, мы вот вообще типа одни девочки вот были. Ага. И того мужика посадили на одну лошадь и такие типа, ну езжай. Он такой, я не умею рулить, говорит. Она такая, да пофиг, типа. Разберешься. Да-да-да. А вас, получается, так водили, да? Угу. По тропинке. Там уже клубничка растет. Ой, земляничка, то есть. Видела, что видели. Угу. Такая голодная. Да. Ну сейчас, надеюсь, мы кушать поедем. Так, как бы не упасть. Костюмы на прокат.
Вкусный кофе? Да, хорошенький. Хочешь? Или нет? Нет, я пила. Тут очень красиво. Сумерки. Где-то там, наверное, бегает Эдвард Каллен. Ага. Кажется, дождик собирается. Смотрите, я одна. Я одна. Красота вообще. Здравствуйте. Не, я уже, у меня есть лошадка. Ага, спасибо. Ага. Ну, красота. Ну, точно дождь собирается, и как будто она сильная. Бежим обратно. Пока никого нет. Я думаю, здесь поснимать. Вау! Здесь так прохладно. Блин, надо было взять линзу, другую, широкоугольную. Мамочки, какая большая оса! Вообще красота. Да. Сидела бы здесь, кофе пила бы каждое утро даже. На улице дождь пошел. Что-то мы решили не идти в озеро. Слишком холодно. Слишком холодно, и дождь идет. Боимся заболеть. Да из-за дождя как будто даже ничего не видно, да? Да, вообще там. И вот доброе утро. Решили завтракать. Ой. И нет, Вообще никак проснулись. Смотрите, у меня глаз опух. Вчера шампунь туда залила. Решили попробовать что-то новое. Это одно и то же. И вот за это я вообще уважаю свежевыжатый сок. Найс. Хорошо, так красиво. Сегодня день дружбы. Кстати, да. Можно вечером праздничное взять. Это же твоя мини-тушь, помнишь, которую ты покупала? Ланком? Ага. Охуенно. Классная. Бля, у меня глаз до сих пор не прошел еще. Жесть. Вот гигантский мисо-суп. Вот же, вот красота. Почему не доедаешь? Спасибо. Нет. Ой, они такие другие тут, да? Прикольно. И вот мы решили пойти пешком чуть-чуть. Ну что-то так жарко. Очень сильно печет. Дорогу перейдем. И пойдем через тенечек. Невозможно. Жарко. Прям вся рука. Да, вся рука. Это Женя.
И она любит фоткаться. Там Да. же где-то граф был. Да, граф. Хочу проверить граф. Такая, ну мое. Я даже не знаю, сколько квартир нужно продать. У меня же глаза не могут полностью открыться из этого Ну, солнца. конечно, я даже в очках не могла открыть глаза. Я реально после вчерашнего хочу себе лошадку теперь. Так жалко было их там. Дима, следующий подарок на день рождения будет лошадь. Не знаю, что я с ней сделаю, возможно, съем. Он, конечно, вид шикарный. Может, вы не будете нас давить? Просто тут чуть дикое вождение. Азиатский тип вождения, да? Не особо любят пропускать. Ну, вот у нас попробуй-ка не пропустить. Они же тебе бросятся вот так вот на капот. Блогеры там повылезают с камерами. Ну, хочется лечь. Неохота снять обувь. Идти, типа. Бегает. Юля мечтает работать в таком офисе. Сегодня понедельник, поэтому, походу, у многих сиеста, обед. Реально съест. Кто-то чуть-чуть устала. Я тоже. Может, такси вызовем. Отсюда. Так много закончить. Да, мы все, мы прогулялись. Хватит. Можно и вызвать такси. Да. Где-то тут. И надо было быть тут, ну ладно. Пусть нас солнце убьет. Так, операторы не умирают. Так, девочка, ты солнечный удар не получишь, надеюсь? Да нет, вроде бы. Давай поменяемся пока. Давай. Все, ваши последние слова. Жарко. Ой. Жарко. Пипец. Ну, сейчас дойдем до дома. Сегодня же день дружбы, кстати. Сегодня праздник у нас. Мини-праздник. Бля, прикинь, все это время не снималась. Лошадь уже. Мы пробуем роскошную жизнь, но... Девочка нужно Дубаева. Да. Все абсолютно. Все. Взяли лимонад. Хоть что-то. Ой, такая липкая. Охладимся и поедем домой. Прошел, нет? Прошел. С 33, наверное. Да, кстати, сколько градусов на улице? Как будто все 30. Реально! Ребят, они были crazy. На пике он был 9. Мне кажется, мы ходили на пике, 6. если честно. Раковые клетки сегодня выросли. Наши родинки. Даже без Да, что-то очень долго лимонад делают. Ты не видишь своим мобильным зрением? Нет, там нет. Камера приближения. Что-то я не взяла их. Это манго морковь? Ага, спасибо. Чуть-чуть пошопились. Сегодня на... Кто это? И было очень жарко. Купили подарки родителям. И себе духи. Да. О, да, кстати, себе духи Джамало. Ужасно хочется пить. Сейчас пойдем посмотрим, где можно туалет. попить. Туалет. Хорошо, что солнце хотя бы сильно не светит. Я купила джинсы классные, 2 футболки. В рублях это 5000 всего. У нас в Якутске даже за 5000 джинсы не найдешь такого же хорошего материала. Оказывается, в Турции отшивают 100%. Ну там поуже, по-моему, дорога на дачу что есть. Потому что деревья с двух сторон, наверное, А вот и парк. немножко. Слишком холодная, да? Ага. 2 можно? Да, тут и вправду очень красиво. Белое взять. Постели сюда и оставить его. Юля запарила, она хочет оставить мое полотенце для волос в Алматы. Элина, красота. Может, я глаза прокапаю, пожалуйста? Вас поснимать? Да, может, чуть-чуть поснимать. Я вот... Да, Даша, путешественница своим рюкзаком. Я постоянно с рюкзаком хожу, потому что у меня нет маленькой сумки. Не нашли? Не нашли.
не было первой любви. Речка, вонючка. Для Юли вообще все речка, вонючка, блин. Казахстан преуспевающим, и вместе мы сможем сделать Назарбаев. Клубнику хочется. Походу реально ничего не продают. Дети угарные, блин. А пухлые дети еще угарнее. А пухлые азиатские дети вообще. Да. Охлаждаюсь. Сидим под дерево. Это брачные игры? Что это за жердяй такой, а? Чем так взъерошился? Ну. Такой, уйдите, это мои люди. Ну-ка, пиздуй отсюда. Я даже в нашем парке не гуляла, на самом деле. Даже не знаю, как наш парк сейчас выглядит. Там же вроде ремонт был, реконструкция каждый раз. Пригласила девочку на первое свидание, походу, подарила цветы, купил шаурму и повел в парк сидеть, пикник устраивать. Да. Какой шикарный вид. Мы живем в том доме. Тут мы овощи покупаем, очень вкусные. Так вкусно пахнет. Не хочешь ежевику пробовать? Красота. Давай. Это вкусно пахнет, как земляника. О, реально. Кстати, да, у нас же вода закончилась. Ладно, все. Нужны ручки. Не будешь же все Юли держать. Зайти. Угадайте, куда я иду обратно. Что вы думаете? В магазине у меня не размагнитили, блин, эти, как они называются? Вы поняли, в общем, футболка. А самое главное, я нигде не пищала, ничего не пипикала у меня, что удивительно, либо только в Джо Малон пипикала. Что-то вообще не обратили внимания, не сказали, покажите, что у вас там. Мы такие подумали, ладно, бывает. Настроение Филипп Киркоров. Экстренное вещание! Не можем зарегистрироваться, получается, какая-то ошибка. Я попросила обратную связь, они мне позвонили. И что вы думаете? Нас бросили и даже не перезванивают. Я сейчас сразу скажу, типа, не бросайте трубку! Да. Ожидайте соединения с оператором. Анастасия, здравствуйте, только, пожалуйста, не сбрасывайте трубку. Я уже в минусе. На 1000 рублей. Я не знаю. Наверное, говорит, в порте езжайте, да? Да. Ну, ему так сказали, нам ехать в порт. Сейчас буду вещи собирать. Я вижу, что вещи собраны, а у меня нет. Don't panic. Не оплаченные, блядь. Маршрутная квитанция даже есть. Мне кажется, у них какие-то проблемы. Мне нравятся такие ситуации интересные. А ты так, знаешь, типа, закаляешь мою тревожку. Нет, спасибо. Надеюсь, все будет хорошо. Так странно. Какую купили через Аврору? У нас Аврора... Мы купили через Aviasales. Ну все, мы собираемся домой. Убрались. Негоже оставлять после себя грязный дом, поэтому мы всегда убираемся. Почему вы ржете? Вот такая вот у нас квартира была. Спасибо большое. Возьмем на заметку. Нам нужно еще посидеть на дорожку. Из-за того, что нет багажа, я вообще... Сидим на дорожку? Да. Сюда сидим на дорожку. Заказываем такси. Поехали домой. Нюни, везде нюни с нами. Лабубу. Иди наижирнейшую пиццу в моей жизни. Очень жирная пицца, очень соленый пад-тай, хотя он выглядит на удон. Но это лучше, чем ничего. Кола спасает. Боже, наконец-то мы теперь в порту в Красноярске. Поспали зато в отеле
Рядом с аэропортом Красноярска есть, оказывается, отель. Да, Красноярский аэропорт, так и называется, по-моему. 4 часа поспали, ну хоть что-то. Морс выглядит как смузи. Я даже испугалась, я такая камеру даже не стала выключать специально. Странный мужик был, короче. Да яичницы не пожалели. Все, мы дома. Наконец-то мы дома. Букет. Вот так вот мы съездили в Алматы во второй раз из-за того, что вот так получилось, ну и ничего страшного. Разобралась зато с картой, которая у меня уже работает, вовсю уже подписки идут, и вы путешествуйте, смотрите дешевые билеты, они иногда резко, правда, выходят, там миллион пересадок, но это того стоит. Ну все, поставьте, пожалуйста, лайки, комментарии можете оставить, что вам запомнилось лучше всего, или что еще можно улучшить, потому что я жду фидбэка, но фидбэка никакого почему-то нет. Сруем детям это комментарий. Ладно, всем пока, всех люблю, до новых встреч, пока-пока.